Дева. पापरोगादिग्रस्तानां प्रजानामार्तिनाशकम् धन्वन्तरि समं वैद्यं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं श्रीकृष्णार्यतनुजातं धन्वन्तरि समप्रभं वराहमिहिराचार्यं सर्वरोगहरं भजे. So today we will discuss something about these zymotic fevers. Which fevers? Septic fevers, poisonous fevers. Ага. Окей. Сегодня мы поговорим про септические лихорадки. And so yesterday we have just touched this topic. Мы вчера немножко начали про это говорить. So when the fever is not properly treated or neglected or not getting any treatment, then any fever may turn into poisonous fever. Если лихорадку должным образом не лечить или лечить неправильно, то любая лихорадка может обратиться вот в такую вот ядовитую лихорадку. Mostly the infection will escape into the blood and many organs will be affected. Септическую лихорадку. То есть инфекция перейдет в кровь, и она будет разносить сепсис по всему телу. Or if there is any abscess or boil which is not treated properly, it may become infective, and then the whole system is infected and they turn into this poisonous fever. И то же самое происходит, если плохо или неправильно лечится какой-нибудь гнойник, фурункул, что-то с гнойным содержанием. Or any ill-treated, means if there is any eruption or any other condition which is suppressed, diarrhea, anything, when it is suppressed, then it becomes infectious, and then it may turn into the poisonous fever condition. Также в такую септическую лихорадку может превратиться любое заболевание, которое содержит какую-то инфекцию и сильно подавляется. Это будь то какие-то высыпания или там диарея или все что угодно. So in these conditions, we have observed this pyrogenum yesterday. И в этом состоянии мы вчера рассматривали применение пирогена. Yesterday we have seen that the patient will become very dull. И мы видели, что человек становится очень, таким нечувствительным, тупым. The temperature will raise too high, like 104 or 105 degrees Fahrenheit. А температура поднимается до 39-40 градусов. There may be diarrhea sometimes. Может быть диарея. But in pyrogenum, the patient will be thirstless. Но для пирогена характерно то, что у человека нет жажды при этом. He feels dryness of mouth, but still he does not want to take water. У него сухой рот, но при этом ему не хочется пить. So in these conditions, and when we observe the pulse, it is not proportionate to the fever. И когда мы щупаем его пульс, он тоже не пропорционален температуре. In such conditions, pyrogenum is indicated. В таких состояниях пироген хорошо сработает. Generally, in acute
and dangerous cases, we will start with pyrogenum 1000 CH. Обычно в таких острых состояниях и угрожающих жизни мы начинаем с пирогена 1М, тысячный. And sometimes when a case comes to us after suppression of diarrhea, when it turns to this poisonous fever, И иногда, когда к нам человек приходит с подавленной диареей, и которая превратилась в такое вот состояние септическое, after giving the remedy, the diarrhea will come on. после того, как мы дадим этот препарат, у человека опять начнется диарея. Then we should not prescribe another remedy for diarrhea. И в этот момент очень важно не прописывать ничего против диареи. We have to observe. That means after every stool, if the patient is feeling better, then there is no need to give any other medicine. Но нужно наблюдать. И если мы видим, что после каждого стула человеку становится легче, тогда ничего другого давать не нужно. Many conditions we see when there is ascites. Бывают многие состояния. Например, мы видим асцит. Or cellulitis. Cellulitis. Cellulitis, swelling and edema of any part of the body. Fluid accumulates in between the cells, superficial edema, redness, burning. Какие-то поверхностные отеки на любой части тела. So in such conditions, when we give the indicated remedy, then again it goes back into the same stage. И иногда, когда мы в таких состояниях даем какой-то препарат, то после препарата состояние возвращается к первоначальному патологическому состоянию. For example, if a person has cellulitis, например, у человека вот такой вот поверхностный отек, swelling, redness, heat of the leg, pitting edema, краснота, redness, what else? Redness, what heat. else? Краснота, heat. жар, ага. Yes. And eruptions on foot, высыпание на ногах, itching, зуд, burning, жжение and mild fever. И небольшая лихорадка. And then he goes to a doctor and he gives some external application and internal antibiotics. И, например, он пришел к доктору, к современному, и ему назначили антибиотики, какие-то внешние повязки для того, чтобы убрать вот этот вот, отек в данном месте и прокраснение. Then the swelling, this redness, he feels better and the leg becomes normal. И тогда он чувствует себя лучше, ноги становятся лучше, отек спадает, краснота спадает. But then he develops body pains, headache, fever, high temperature. Но у него при этом развивается высокая температура, боли в теле, головная боль. Weakness, loss of appetite. Слабость, потеря аппетита. And then when they give some medicine for this fever. И когда ему дают от температуры какой-то новый препарат. Temporarily the fever will be subsided, but the patient becomes more and more weak. То временно температура понижается, но при этом мы видим, что человек становится все более и более слабым. And when you go bedside of the patient, и когда вы подходите к его кровати, then you observe anxiety, restlessness.
Вы можете наблюдать его беспокойство, такое состояние возбужденное ума. Periods of states of unconsciousness. У него бывает, в какие-то моменты он впадает в бессознательное состояние, Delirium. бред. And then you observe the symptoms, and then you, for example, pyrogenum is indicated, and you administered pyrogenum 1 mg 1 dose. И вы смотрите на его состояние, по совокупности симптомов назначаете ему пироген 1 М, одну дозу. And then next day, there will be little the headache, body pains, and will be better, and he will feel hunger, he will get sleep. И на следующий день, допустим, вы увидите, что ему стало получше, с головной болью, температура пониже, а у него появился аппетит, он заснул. And there will be swelling of foot. Но при этом начался отек ног. And again, there will be itching, burning in the legs. И опять появились ощущения жжения, зуда. Then you should not interrupt the action of medicine. И нас это не должно настораживать, мы не должны никак прекращать действие препарата. But when you ask patient, he will say, no, my suffering is increased. И нужно иметь в виду, что если вы спросите человека, как он себя чувствует, то он скажет, мне стало хуже. Then you should ask which of the symptoms increased, and in which part of his constitution he feels better, and which part of constitution there is aggravation. Вы должны его продолжать расспрашивать, что именно стало хуже, что именно чуть-чуть стало лучше. When you ask how is your appetite, then he says, today I am feeling little bit hungry. Если вы его спросите, как у тебя с аппетитом, он скажет, ну вот сегодня я почувствовал немножко голод. And when he is answering correctly, and you will arrive to the point that his delirium was better. И если он правильно будет отвечать, то вы придете к моменту, когда поймете, что вот, моменты бреда у него стали меньше, стало лучше с этим делом. And then when you ask about his sleep, he says, yes, yesterday I felt good sleep after many days. И также вы спросите про сон, и он скажет, ну да, вчера я вот первый раз за многие дни наконец нормально спал. Then when you ask, what is that you are suffering with now? И тогда вы спросите, а что же стало хуже? Then he says, no, again I got this swelling in my foot, and there is itching, burning. И он скажет, что вернулись отеки, вернулся зуд, чувство жжения, то есть все первоначальные его жалобы. And there is intense pain in my legs. И ноги очень болят. And fever, there is no improvement in fever. И температура не снижается. Then what should you arrive? Then what is the position of the patient? Тогда как вы считаете, что происходит при этом с пациентом? How should you assess the patient, condition of the patient? Как вы должны оценивать его состояние в таком случае? Then the general symptoms are better. Общие симптомы его лучше стали. The particular symptoms, there is aggravation. А частные симптомы ухудшились. And you also observe that the old symptoms appeared. И также второй признак, то, что появляются старые симптомы хронологически. Then you should conclude that the treatment is in right way. И это нам говорит о том, что лечение идет в правильном направлении.
So there is no need of repetition of dose. И не нужно повторять дозу, потому что улучшение есть. So this you have to every time you have to see when the patient says that, oh, I am suffering, then you have to know on which part of the constitution there is suffering and which part of the constitution is safe. Поэтому, когда человек говорит, что ему хуже, вы должны очень его подробно расспросить о том, что именно хуже, что именно лучше, потому что он может ввести вас в заблуждение, своими словами. And then within 4 or 5 days, there will be improvement. Also, the pain in the legs will be reduced. The swelling will be reduced. И в данном конкретном примере дней через 5 у него уже будет хорошее улучшение, и также уменьшатся отеки, уменьшится краснота и зуд. And then the patient tells you that he had diarrhea. Но при этом у пациента развивается диарея, например. And then when you ask that after diarrhea, how do you feel? И тогда вам нужно спросить, а как ты себя чувствуешь после диареи? Then he says, no, not much difference in my strength and everything, but diarrhea, I am passing stool every 3 hours or 6 hours once. Он говорит, он скажет, да никакой особой разницы нет. И я хожу в туалет каждые там 3-4 часа или 6 часов. Then when you inquire his past, и тогда нам нужно спросить тех, кто находится вокруг него. Then he says that before this swelling of legs, he had this diarrhea after some outside meal. Извините, я неправильно перевела. Тогда вам его нужно спросить, а что в прошлом у него бывали такие случаи? Он тогда расскажет, что когда-то там давно у него бывали диареи. So within 1 week or 2 weeks, the diarrhea also will be better and there is no fever and the patient will be all right. И дальше в течение 1 или 2 недель постепенно у этого человека все его патологические симптомы уменьшатся и полностью уйдут, и он станет здоровым. So see, the origin of suffering is most important. Origin you mean cause, yes? Yes, cause. Нужно помнить о том, что причина страданий человека очень важна. And in some cases, arsenic album will be indicated in this poisonous condition. И иногда в таких вот состояниях септических будет показан арсеникум альбум. So what are if the patient needs arsenic album, then what are the symptoms? Какие симптомы у арсеникума альбума? First, strong weakness, restlessness, and burning. Yes, restlessness, fear of death. Fear of death. Ананту спросил, какие симптомы у арсеникума альбума, и так как я одна тут с голосом, я ответила, что сильная слабость, сильное беспокойство ментальное, жажда, жжение и страх смерти. The patient will be chilly. И человек зябкий. His sufferings will be aggravated from least cold. И его все жалобы, они увеличиваются при малейшем холоде. And once there was a case, I accompanied Bhuj master and I went to the bedside. И однажды был такой случай, я сопровождал мастера Буджи, и мы пришли к больному. The patient was a doctor himself.
И пациент сам был доктором. And then he got this fever. У него была вот такая вот лихорадка. And the origin is he had hot water on his body by an accident. И происхождение лихорадки было такое. Он пролил на себя очень горячую воду. There were burns И on были his thighs. на его бедрах. Ожоги на бедрах были. And then there is intense burning, suffering, and then he got this fever. И он очень, у него, ему было очень больно, у него было сильное жжение, а потом у него началась вот такая септическая лихорадка. Thirst is more, he is drinking water very frequently. И у него была сильная жажда, и он очень часто прикладывался к воде. Then when he sees the Buddhi master, then he started to transfer his responsibilities to him. Oh, please look after my wife when after I passed away. Please look after my family. И когда он увидел мастера Буджи, он стал ему говорить, что вот, я прошу вас взять на себя ответственность за мою жену и семью после того, как я умру. То есть он готовился к смерти. And then he is telling that after I passed away, please look after my patients and they will be left behind. Please do not neglect them like that. Также он говорил, что у меня осталось много пациентов, пожалуйста, тоже за них тоже возьмите на себя ответственность. В общем. And he was covering whole his body, sweater and blanket. При этом он кутался, был в свитере, натягивал на себя одеяло. Then master has given him arsenic album, 200 CH only. И мастер дал ему арсеникум альбум разведение 200. Then in 2 days everything was fine. И через 2 дня у него все прошло. Also the burns were better. И даже его ожоги стали лучше выглядеть. Лихорадка прошла, ожоги лучше. So the fear of death, in every person, they express it in different way. И вот этот вот страх смерти, он у разных людей по-разному выражается. Because he says that, oh, I do not fear that I will die, but please, if I die, then you please look after my family like that. И вот этот человек, он не говорил там про страх смерти, не говорил о том, что он умрет, но он вот составлял завещание, говорил, что делать всем после его смерти. So this restlessness, prostration, and fear of death are the key points. When in any form of these dangerous fevers, if you can observe this, and if there is this time aggravation, midday, midnight aggravation. И всегда, когда вы видите вот эти вот главные признаки, которые страх смерти, беспокойство и крайняя слабость, прострация, и также если время ухудшения это полдень или полночь, то это все Then this arsenic album will save the patient. То все это указывает на арсеникум альбум, и арсеникум альбум спасет человека от любого состояния. All the excretes, secretions, everything will be corrosive and they are offensive. Еще для арсеникума характерны такие коррозивные выделения, то есть выделения, разъедающие края вот тех отверстий, откуда выходит, будь то насморк или любое другое. И также они плохо пахнут. And do you remember what is the thirst of arsenic album? Yes. Вы помните, какая жажда у арсеникума? Yes. Many times by sips. Yes.
Yes, little quantity of water in frequent intervals. У арсенику жажда маленьких количеств воды очень часто. То есть он прихлебывает, то есть маленькими глоточками, и она не утоляет его жажду, поэтому он очень часто берется за стакан. So if this condition comes after any suppression of diarrhea or something else, then after giving arsenic album, the diarrhea will be set again into the constitution. И опять, если такое состояние пришло в результате подавленной диареи, то когда вы дадите человеку арсеникум альбум, у него начнется снова диарея. So in this acute condition, you can arrive that your treatment is going in right side by observing that the old symptoms will set on. И мы уже понимаем, что это говорит о правильном лечении, потому что каждый раз, когда мы видим, в остром состоянии мы даем какой-то препарат и видим первоначальные симптомы, что возвратились, это значит, что мы правильно лечим человека. And if the appearance is same, that means the thirst is same, the anxiety is same, but there is aggravation from heat. Aggravation from what? Heat, warmth. What do you mean? Fever? In arsenic album, fever, we have observed that with least cold, he has aggravation of his symptoms. Yeah. Pains, fever, everything will be aggravated by exposure to heat, exposure to cold. Yeah. If there is aggravation from exposure to heat. Окей. Если мы видим, что у человека все те же симптомы, что и арсеникум альбум выдает, но при этом он жаркий, и у него все обострения начинаются от жара. In these septic fevers. Вот в такой вот септической лихорадке. Generally, the remedy will be Cichialcor. Тогда, при такой лихорадке препаратом будет Cichialcor. Then, if there is everything appears to be like arsenic album, but there is aggravation from heat. I already said this. Okay, I understood that you said that all the symptoms of arsenicum album, but aggravation from heat. Yes. Arsenic album aggravation from cold, Cichialcor aggravation from heat, and the remaining symptoms are same. He is also thirsty. Yeah. So you I didn't get. So all the symptoms of arsenicum album, but aggravation from heat, it is Cichialcor. I already said this. In these conditions. So then after every passage of stool, he will get unquenchable thirst in Cichialcor. Получилась небольшая там, не очень я поняла, просто оказывается Ананто повторил просто, а я думала, что он дальше идет. То есть еще раз повторяю тогда тоже, что арсеникум альбум, все симптомы арсеникум альбума, но ухудшение от жара, тогда мы даем Cichialcor. И у Cichialcor также после каждого стула у него совершенно неутолимая жажда на него накатывает. And then the discharges are very offensive and they smell like from cadaver. И все его выделения очень дурно пахнущие, и запах как от разлагающегося трупа. And the discharges will be black generally. И обычно они черного цвета. There will be internal bleeding and the stool will be black or coffee ground color.
И это происходит от того, что у него какое-то внутреннее кровотечение, поэтому стул становится черным или цвета темного кофе. The lips, face, everything becomes very, very dry. И губы, и лицо, и вообще все тело становится очень сухим. Then if you give CKL-CoR in 200 CH, И вот в таком состоянии, если мы дадим пациенту Сикаликор в 200-м разведении, then there will be improvement in weakness in the beginning, тогда будет сначала уходить слабость, and slowly he will get improvement in diarrhea, and the discharges becomes normal in the beginning. и постепенно у него будет уходить также и диарея, и стул станет нормальным. The diarrhea will be more normal than previous. The blackness will come down first, and then diarrhea will come down. И сначала будет уходить вот этот черный цвет, то есть более нормальный цвет у стула будет, а потом, ну, просто она станет реже, то есть лучше станет диарея. The offensiveness will come down. И также вот этот очень дурной запах будет уменьшаться и уходить. And then the fever will come down. Ну и последний уйдет лихорадка. So if we abstractly control the fever without checking this, then in homeopathy, the condition will become more and more worse. И нужно всегда помнить, что при любом состоянии, если мы сначала будем пытаться контролировать высокую температуру, то все остальные симптомы и вообще общее состояние человека будет становиться все хуже и хуже. And then there is another wonderful remedy in very, very dangerous cases. This is called Hellebores. Есть еще один очень удивительный препарат для таких вот очень опасных для жизни случаев, и этот препарат Гелиборус. When we are called, then when we see the patient, he will be very, very weak. И когда мы посмотрим на этого пациента, он будет очень-очень слабым. And one part of the body will be paralyzed. И какая-то часть тела у него может быть парализована. And only half part he can move, and the other part he cannot move. Ну вот одной стороной он сможет двигать, а другая будет недвижная. And the pupils are dilated, and the eyes turns upward. У него расширенные зрачки и взгляд направленный наверх. His consciousness is fully distorted. If you ask question or anything happening beside of him, he cannot recognize. И он в почти бессознательном состоянии, он совершенно не понимает, что вокруг происходит. And in more severe cases, the breathing, there will be chain stroke breathing. It is called chain stroke breathing. Change. I will explain it. Chain. Change what? You said. Chain stroke breathing. Change stroke. I don't understand. Okay. Yeah, I will type it. Окей. И дыхание у него будет какое-то измененное. Я не поняла, как перевести это слово. Сейчас Ананто объяснит. Yes. You are writing the name? Yes. Okay. Chain stroke breathing. Okay. I will check just a minute. Chain stroke.
Ой, кто-нибудь посмотрите, пожалуйста, я не знаю, как тут выйти. Вот, могу. Сейчас скажу. Okay, the breathing will be very feeble, and for a short period there will be no breathing at all. Then again slowly he starts breathing. This is called chain stroke breathing. I couldn't find the term, but I will explain. То есть это очень, я не сумела найти точный перевод этого термина. То есть такое очень-очень слабое дыхание, иногда прерывающееся. You cannot understand whether the patient is taking his breath or not. Это такое состояние, когда мы даже не можем понять, человек дышит или нет. For short time there will be no inspiration expression. After some time, then slowly there will be some inspiration like that. И в какие-то моменты дыхание полностью исчезает, то есть прерывается, потом он опять начинает дышать. So he's going into very dangerous condition, because in some time he may die. That is the condition. И в эти моменты он попадает в очень серьезное состояние, когда он может умереть. This may be due to this poisonous condition of the fevers or head injury. Это может быть следствием септической лихорадки или травмы головного мозга. Or prolonged treatments going into severe conditions. Или какого-то очень долгого лечения серьезных заболеваний. Pneumonia. Пневмонии, например. So in any condition, if the patients become very stiff and one part of the body becomes paralyzed, and the sense is very low. Любое состояние, когда человек впадает в крайнюю слабость, у него часть тела парализована, и деятельность его органов чувств совсем снижена. In such conditions, they indicate the remedy called Helliborus. В таких вот состояниях показан этот Helliborus. And only with this remedy, he can be brought back into life. И одним этим препаратом его можно вернуть с того света обратно к жизни. But there is one danger to the doctor. Но для доктора есть одна опасность. After administering Helliborus, после того, как мы назначаем Helliborus, for 48 hours you should not give any other remedy. В течение 48 часов нельзя давать никакой другой препарат. And Kent says that if you give Helliborus, you better go to another city. Кент говорит, что если вы дали кому-то Helliborus, то вам лучше на пару дней уехать в другой город. Because the action of the Helliborus is also starts very slowly. Потому что Helliborus очень медленно начинает работать. And the condition is so critical, and the patients and attendants are so agitated. А состояние у человека настолько серьезное, и все его окружающие настолько озабочены и боятся за него. And when the remedy starts acting, he will have pain. He will sense the pain first. И начинает работать этот препарат с того, что у человека начинаются очень сильные боли. Сначала боль появится. He starts screaming. И он начинает стонать. And that is positive symptom, because he will not have any sense, and then he is getting sense, and then he feels the pain. И это очень хороший признак, на самом деле, это нужно понимать, потому что до этого он был совершенно бесчувственным, его органы чувств практически не работали, а тут он начал чувствовать боль, и это значит, что ему становится лучше. But to attendants it is awful.
Но для всех окружающих это ужасный признак. because he starts tossing in bed and he screams very loudly. Потому что он начинает метаться по кровати, очень громко стонать, страдать. Oh my God, I am being killed. I cannot bear this pain. And he starts screaming like anything. The attendants will be agitated. Причитать, что боль настолько сильная, что сейчас его это убьет, что он этого не выдержит. And if you go and see the patient, sometimes you will be also agitated by seeing this condition. Если вы сами придете к его постели, вы сами тоже весьма испугаетесь от его состояния. But should not ever interrupt the action of the remedy. Но действие этого препарата нельзя останавливать. If you give any other remedy, then the condition will be spoiled and there is no return. Потому что если вы поведетесь и дадите ему какой-то другой препарат, то вы испортите случай, и, скорее всего, человек просто будет обречен уже на смерть. So how you can assess that your treatment is going in right direction? И тогда как же можно оценить, что вы все-таки дали правильный препарат, и что ему становится лучше на самом деле? The breathing will be stable than the previous condition. Вы должны обратить внимание прежде всего на его дыхание, и оно должно стать лучше, чем было. Yes. Ilona is writing one proposal. Yeah. She's telling maybe to tell ahead of time that it will be like this. To tell to the relatives that. Yeah, we will inform them, but it is not easy, no, because the patient is in dangerous condition, and if he screams like anything 24 hours, then anybody can be agitated. Да, Илона предложила, что я сказала Ананту, Илона предложила, что заранее всех предупредить, что будет вот так. И Ананту говорит, да, конечно, обязательно нужно предупредить, но, говорит, вы просто, не представляете, что если 24 часа подряд человек мечется по кровати, стонет, кричит, что он сейчас умрет от болей, то вы понимаете, да, что это трудно выдержать. See, if the patient is mild and cool and he is not screaming, then if the symptoms are little bit aggravated also, if he is not screaming and agitated, then the attendants will be also in little bit calmer mind. But if the patient is screaming, the whole house is like hell, then it is every possible that they feel like going to some other treatment or getting other remedy or some more remedy to get relief. Anybody may feel like that if he sees the patient. Вы понимаете, да, что если человек спокойно лежит там, то можно что угодно там людям рассказывать, что да, ему становится лучше, там еще что-то. Но когда он начинает вот так вот метаться, громко стонать, очень громко жаловаться, и напрягать этим всех окружающих, это очень трудно выдержать. And then the other good sign is the part which is stiff previously, which was paralyzed, there will be vigorous movements. И еще хорошим признаком будет то, что та часть, которая была парализована, она начнет очень сильно двигаться. That's my pain. Yeah. Because, because previously there is no sense at all. Now he is feeling pain. Да, и боли объясняются тоже этим, потому что если до этого у него не было чувствительности в этой части, то теперь у него начинается там чувствительность, она начинается как раз с сильных болей, и постепенно эта часть начинает двигаться. And then after 24 hours, there will be diarrhea. А потом через 24 часа может начаться диарея. But surprisingly, after every
passage of stool, the patient feels better. Клинсинг. Но удивительным образом после каждого похода в туалет человеку становится все лучше и лучше. Slowly he starts to describe his symptoms. И постепенно он становится способным описать симптомы. So then you should know that your treatment is in right way, and there is no need to give any other remedy. И все более очевидно становится, что ваше лечение в правильном направлении идет, и не нужно никакой другой препарат давать. Because in that 24 hours he gets sweatings, he gets pains, he feels everything, and he's screaming with every because the first sensation, it is too much to him to bear pain or numbness or something else. It is the sensorium will be become so sensitive, and he feels much more pain than normal. Ну и вот тут нужно понимать, да, что если у человека именно органы чувств пострадали, вот, то когда они начинают снова работать, его чувствительность будет гораздо выше, чем у нормального человека, поэтому у него будет очень-очень сильная боль. Sometimes there will be little convulsions. Иногда они могут быть даже до конвульсий небольших. With this intense pain. Из-за вот этой боли, то есть его будет прямо, как током пробивать. But still you should not interrupt the action of remedy. Но при этом нам нужно не прекращать действие этого препарата. And you should feed him properly with you should give water, you should give fluids to him to support his constitution. И в этот момент, его лечение обязательно очень важно ему давать всякие напитки и воду много для того, чтобы поддерживать его конституцию и кормить его, если возможно. So this condition once when my great grandmother was in hospital. Однажды моя прабабушка была в больнице, лежала. It happened that myself and Bujmaster were there to look after her at night. И получилось так, что мы с мастером Буджи должны были сидеть с ней у ее изголовья ночью. So she was unconscious for about two weeks at that time. И она была в беспамятстве в течение 2 недель к тому моменту. And then that night he asked me to read this remedy for him. I couldn't hear. No, Bujmaster asked me to make a study of this remedy that night. Study. Окей. И мастер Буджи как раз в эту ночь научил меня пользоваться этим препаратом. And then we have studied and we have observed that there was this peculiar breathing at that stage. И мы читали про этот препарат и смотрели на прабабушку и увидели вот это вот ее странное дыхание. Особенное. And the side on which there was stiffness, when we see there was no pulse also. И та сторона, которая у нее была, такой затвердевшей, неподвижной, мы пощупали пульс на этой стороне и обнаружили, что там нет пульса. Then that night we have prescribed this. We have given her this remedy, Heliborus 1000 CH. И в эту ночь мы дали ей Гелиборус 1М. And then next day she was screaming and there are convulsions. И на следующий день она ужасно стонала, у нее были конвульсии. And there was saliva from her mouth. Изо рта лилась слюна.
And then she started to move this leg and hand, which were stiff before. И она начала двигать ногой и рукой, которые были вот на этой неподвижной стороне. So after 24 hours, she started this diarrhea, И через 24 часа у нее началась диарея, very offensive, ужасно, sticky diarrhea. такая водянистая, но липучая и с ужасным запахом. So after 48 hours, then slowly her blood pressure and her sugar levels, everything started to come to normal condition. И в течение 48 часов у нее постепенно приходило в норму уровень сахара и там все остальные показатели. Then after 4 days, when we asked some questions, she could answer. И через 4 дня она уже могла отвечать на вопросы. Because previously she was in coma, there was rare tube, and we are feeding her through it. А до этого 2 недели она провела в коме с трубкой в носу, через которую ей питание вводили. So after that, she could slowly she came to consciousness. Then she could eat. И постепенно она пришла в сознание, сумела покушать. At that time, her age is about 77 years, I think. Ей было где-то 76 or 77 years. 77 или 78 лет в тот момент. So such is this Helleborus, because master told that even tissue salts you should not prescribe in that time, in that 48 hours. И мастер Буджи говорил о том, что что бы там ни происходило, в эти 48 часов нельзя ничего ей давать. Ничего человеку нельзя давать, кроме вот этого гелиборуса. So it is so effective that it brings back the patients from such a dangerous condition. И оно настолько эффективно, это лекарство, что оно может буквально человека с того света вытащить. Sometimes in these fevers also, when the fever is very high for more days, then the patient may go to this condition. И когда у человека много дней держится очень высокая температура, тогда вот он может дойти до такого состояния, описанного здесь, до состояния гелиборуса. Yeah. If fever is very high, then you have to directly prescribe 1000. If there is no fever and the condition is as we described above previously, then you have to give 200 CH. И если мы видим, что состояние это развилось на фоне очень высокой температуры, тогда нужно дать 1 М. А если температуры нет, но все вот эти вот описанные симптомы есть, тогда нужно дать 200. There is another remedy also, which almost resembles as in improvement condition, it resembles like Helleborus. Есть еще один препарат, который, когда действует, вот порядок его действия, он очень похож на порядок действия гелиборуса. It is Zincum metallicum. Этот препарат – это цинкум металликум. In Zincum metallicum, due to some wrong treatments or due to neglect of some condition, there may be paralysis. И цинкум металликум дают тогда, когда в результате какого-то неправильного лечения или пренебрежения любым лечением человек доходит до такого состояния, тогда дают цинкум металликум. Or suddenly checked fever or suddenly checked diarrhea, there will be numbness in the limbs and slowly they become paralytic. Либо вот в результате диареи или высокой температуры у него постепенно падает чувствительность и вот начинается такой паралич частичный. Or suppressed fevers or wrongly treated fevers, wrongly treated typhoid cases.
такому состоянию могут привести неправильно пролеченная лихорадка, любая с высокой температурой или тифозная лихорадка. When the patient comes to you, the legs will be totally paralytic, in paralytic condition. There is no sense. И может так быть, что вот у пациента полностью ноги будут парализованы в момент обращения. And then with other symptoms and previous history, if indicates zincum metallicum, Ну и на основании этого и других симптомов, если мы назначим цинкум металликум, then when we administer zincum metallicum, то есть если другие симптомы будут указывать на цинк металликум, мы дадим человеку цинк металликум, then slowly there will be formication in the legs. That means the sensation as if some ants are crawling. И тогда обычно немедленно после того, как мы даем этот препарат, у человека начинают мурашки ползать по прежде бесчувственным ногам. Then slowly he can sense the pain, numbness. А потом начнется очень сильная боль, он будет чувствовать онемение, очень сильная боль. Then he also screams with pain. И тоже будет ужасно стонать и жаловаться, и плакать от боли. Then we should remember that previously he could not move his legs. Now he could move with pain. И тогда мы должны на что обращать внимание, на то, что раньше, если он вообще не мог пошевелить своими ногами, потому что они были парализованы, то теперь он ими шевелит, но они предоставляют ему очень-очень страшную боль. In that condition also he feels the pain very much, and then he screams and agitates and makes others to, he scolds others. Oh, what you are doing, you are killing me, like that. И поведение будет как при Хелиборосе, из-за этих очень сильных страданий, болей, он будет метаться, плакать, кричать на своих близких, что они хотят его убить, что они ему дали. But at that condition, you should not change your remedy. Но нас не должно это смущать, и мы не должны менять препарат. Because you feel sensitive with his screaming about his pain and you give some other remedy, then the improvement will be stopped. Потому что если мы увидим, что он очень страдает, и решим облегчить его страдания и дадим какой-нибудь препарат от болей в ногах, тогда мы прекратим это улучшение, прекратим лечение. So you should always remember the previous condition. Нам всегда нужно учитывать предыдущее состояние, то есть какие у него раньше были симптомы в начале заболевания там, или до заболевания. And you should know the progress. И нам нужно понимать, в чем состоит прогресс. In which way is it in right direction or wrong direction? You should know how to assess it. Нам нужно понимать, как оценивать, идет ли лечение в правильном направлении или в неправильном. That's why in homeopathy, the classification of symptoms is very, very important. Поэтому в гомеопатии классификация симптомов очень-очень важна. Because you should know what is general symptom, what is particular symptom, what is common symptom. Нам нужно понимать, что является общими симптомами, частными симптомами, общими. What is very rare and peculiar symptom. Какие симптомы являются редкими и особенными. And modalities. Также мы должны знать модальности. And previous history is also very important in homeopathy. И очень важна предыдущая история, то есть вот болезни, что там было. We can administer in emergency some indicated remedy at that time, but then you have to inquire the attendants or parents about the previous history, how he got into this condition. И мы можем, конечно, если человек в критическом состоянии, дать сразу ему какой-то препарат, но потом
ну вот, ожидая, когда ему станет получше, нам нужно обязательно расспросить всех, кто его знает хорошо, родителей, там, близких, про остальные симптомы, про его вот, общий, ну, как бы собрать его случай, кейс. Always you should consider the person as a whole instead of seeing separately. That means if he has some trouble in kidneys, then nephrologist. If he has some problem in heart, then cardiologist. It is not like that in homeopathy. You have to see whole patient and see his sufferings. И всегда нужно смотреть на пациента как человека, целостно смотреть на все состояние человека, а не расценивать, как в современной медицине, там, человека как сердечника или человека с проблемами урогенитальной области. То есть не смотреть на частности, а смотреть в целом на человека. So in these conditions, Baptisia, we think in the first section of first group of remedies, in these septic conditions, we have to remember Baptisia, arsenic album. И мы также вот в этих септических состояниях мы должны помнить о таких препаратах, как арсеникум альбум, и еще должны помнить баптицию. In Baptisia, the fever will not come to normal. It is a remittent fever. Баптиция характерна возвратная лихорадка, и температура не возвращается к норме. The fever will be low and high, but it does not touch the normal. Она все время повышается, понижается, повышается, понижается, но она никогда не доходит до нормы. Then slowly he develops the delirium, which we have discussed yesterday. А потом у нее может развиться бред, делирий, о котором мы вчера говорили. Headaches, loss of appetite. Головная боль, потеря аппетита. And low vitality. Низкий жизненный уровень. When we administer the remedy, и когда мы прописываем препарат, there will be improvement in his condition. У него будет небольшое улучшение. But the temperature will come to normal in the last. Но нужно помнить, что температура придет к норме последней. Sometimes it may take 7 days or 14 days. Иногда if the patient is better, yeah. Иногда на это уходит 7 дней или 14 дней. And if the patient is better, there is no need to repeat or change the remedy. И когда человеку лучше становится, то нет смысла менять препарат или давать повторные дозы, пока человеку лучше. And then belladonna also we have to consider in these conditions. В таких состояниях можно посмотреть и на белладону. And mostly it is due to the congestion which is caused from exposure to cold. Обычно белладоне свойственна конгестия, которая происходит после того, как человек подвергся охлаждению. And the appearance of symptom is like tide, very, very fast. И симптомы появляются очень быстро, это прям как, выстреливают. For example, a person will travel from one place to other. Например, человек путешествует из одного места в другое. He exposes to cold air. Где-то его продуло. Slowly he starts to get headache. И у него начинается головная боль. Within 1 or 2 hours, it will become so much intense. И за 1-2 часа она становится настолько интенсивной. And with high fever. И температура подскакивает вверх.
Generally, we observe this most in any person, it can appear, but mostly in children we see like this. И такое состояние мы видим чаще всего у детей. Конечно, оно может быть и у всех людей, но у детей чаще, чем у взрослых. He stretches his head always, Он все время тянет свою голову, and he feel better when he keep the pillow behind his neck and pushes the pillow with the head. ему легче, если он подкладывает подушку плотненько вот под шею и сильно давит головой на эту подушку. Ну, то есть вот растягивает голову. If Таким you образом. can observe this symptom, you can directly give belladonna. Если мы увидим такое поведение, когда человек пытается вот подушкой как-то помочь растянуть себе шею, голову, тогда мы сразу можем дать белладону. There will be radiating heat. А белладоне свойствен распространяющийся жар, и когда это значит, что мы его чувствуем на расстоянии. That means if you keep your hand nearer to the patient, not touching him, then also you can feel the heat. Ну да, вот я сказала, распространяющийся жар, это значит, когда вы подносите руку, но не трогаете человека, вы все равно рукой очень сильный жар чувствуете. Пылающий жар, это по-русски говорится. The patient is very violent, very angry. У человека такое, ну, в смысле, настроение при этом такое гневливое очень. And sometimes he scolds, he throws the things. Ну, иногда он там буянит, бросается вещами. And there will be sometimes swelling, puffiness of face. Иногда лицо такое одутловатое становится, отечное. Redness is also marked in belladonna cases. И белладоне очень свойственна краснота, то есть такое красное пышущее лицо. There will be plethora. У человека будет плетора. The blood gushes into head, face. То есть это когда кровь приливает к лицу. He feels the pulsation all over the body. И он чувствует пульсацию по всему телу. You know palpitation, no? A person when he feels his heartbeat strongly, then it is called palpitation. Вы же знаете, да, когда вот у человека сердцебиение, когда он чувствует, что сердце бьется. In belladonna, he feels this sensation all over the body. И у человека, у пациента белладоны такое вот ощущение бьющегося сердца, оно по всему телу, во всех частях тела, не только в сердце. He will be restless. Он будет беспокойный очень. And does not want to talk. Не будет хотеть разговаривать. And when this violent condition, when you see, sometimes this is followed by convulsions. И вот эти High вот temperatures. его такое, ну, состояние, оно может, ну, когда вот он проявляет свой гнев, вследствие этого могут быть конвульсии у человека. You can directly prescribe belladonna 1000 CH. И тогда мы можем дать белладону 1 М. Then the betterment is also very rapid in belladonna. И улучшение у белладоны происходит так же быстро, как и ухудшение. When you give belladonna, within a few hours, the patient will be better. Обычно после белладоны в течение нескольких часов человеку становится лучше. Headache comes down. Голова начинает болеть. Restlessness comes down. Беспокойство уменьшается. Temperature also comes down. Температура снижается. If it is 105, 106 degrees, then it comes to 100, 101 degrees Fahrenheit.
Ну, в общем, снижается. Опять Фаренгейт. Я не понимаю, как его снижать. But sometimes it is coming up after belladonna. Yeah, when immediately after administering, it may be a little aggravation in the temperature, but the patient feels better. That's Ну, what we have to observe. Но когда мы назначаем только белладонну, человек только что принял, у него может временно немножко подняться температура, но при этом обычно наблюдается, что в целом состояние человека лучше становится, несмотря на более высокую температуру. See, in the same condition, when we give belladonna, the fever may raise about 1 degree, but the patient feels better in his headache, he gets sleep, his restlessness comes down, then you have to know that your remedy is correct. И если мы дали белладонну, но у человека поднялась температура там на полградуса, допустим, на четверть градуса, но при этом ему стало, ну, он заснул, ему стало лучше, в общем, там голова чуть меньше начала, может, болеть, то мы знаем, что это улучшение, несмотря на подъем температуры. So in some of these poisonous fevers, there will be aggravation from 4 p.m. to 8 p.m. Если при септической лихорадке будет ухудшение с 4 до 8 вечера, then lycopodium. Yes, lycopodium. His appetite will be lowered, loss of appetite. И у него будет выражена потеря аппетита, Tightness of abdomen. напряжение в животе. And then he's very, very weak, and his mind is confused state. His mind will be in confused state. И он будет очень слабым, и у него, ну, мысли будут мешаться, то есть у него, ну, такое состояние смешанности сознания. And he is very emotional. И очень эмоциональность большая. And he says, "Oh, I have done something wrong. That's why I'm getting this kind of sickness." И он что-нибудь такое говорит, что вот, о, я, видимо, совершил вот такую ошибку, вот здесь вот был неправ, и поэтому я вот наказание получил эту болезнь. And I am sure that this will not come down, and this will be my end. Like that, he gets thoughts. И у него мысли такие, что, ну, я вряд ли уже поправлюсь, наверное, это уже все, конец. The fever also from 4 p.m. it starts increasing, and then at after 8 p.m. then there will be little amelioration. Again, next day there will be increase in that time period of time. Если мы заметим, что именно к 4 часам температура начинает ползти вверх, а после 8 она чуть-чуть снижается, и повторяется это там и на следующий день также. So in such conditions, if you give lycopodium, Тогда в этом состоянии, если мы дадим ему ликоподиум, then the temperature will come down gradually. тогда очень медленно начнет спускаться температура. For example, when you see the patient, if he is suffering from temperature around 105 degrees Fahrenheit or 104 degrees Fahrenheit. Например, если мы перед нами пациент, у которого температура там 39,5. Next day he will get 103, and then next day he will get 102 degrees Fahrenheit. Like that, the fever gradually comes down. И на следующий день у него будет там 39,2, допустим, а на следующий день там 30. Вот так вот очень. But his appetite, mental condition, and remaining all, there will be improvement. Спускается, но при этом его аппетит, его там сон и все остальные симптомы, они становятся получше. But always you have to remember that you should not administer the medicine in its aggravation time.
то значит этот препарат работает. Но нам нужно очень хорошо помнить, что нам нельзя давать, если у препарата есть время обострения, то нельзя давать этот препарат в это время. If you give the remedy in aggravation time, then all the symptoms will be intensified, and because of this, sometimes you may lost the case. Потому что если мы дадим препарат во время его обострения, во время обострения препарата, тогда все симптомы будут гораздо интенсивнее проявляться. Но если это серьезный случай, то мы можем просто потерять пациента. So sometimes in these kinds of fever, you will get the totality of symptoms. You will verify it and you will give correct remedy. But it acts for only 1 or 2 days and there will be aggravation. Ага, сейчас переведу то, что сказала Ананта, все-таки добавлю. Просто мы говорили про лейкоподиум, что там с 4 до 8 обострения, значит, с 4 до 8 нельзя его давать. Итак, сейчас мы говорим о том, что иногда человеку становится лучше после того, как мы даем препарат, но через 1 или 2 дня все возвращается к прежнему состоянию. Then again, we will go back and we see if we have done any mistake in taking case. But it is as it is, and again we repeat it, we increase the potency, but still only temporarily there is improvement. И мы снова проверяем весь кейс и смотрим, правильно ли мы правильно ли мы взяли вот эту совокупность симптомов, правильно ли препарат подобрали, и повторяем этот препарат ему, значит, в более высоком разведении, но опять все возвращается к прежнему состоянию. Then which medicine we should give? Интеркарен. Sulfur. Sulfur, yeah. In this poisonous fevers, it is better to give sulfur. Тогда мы дадим человеку сульфур как интеркурент, потому что у него чувствительность уменьшена. So sometimes after administering sulfur, there is no need to repeat the previous remedy because it clears off the obstruction and it completes the cure. И иногда после сульфура даже ничего больше не нужно давать, потому что вот этот сульфур, он убирает препятствия на пути действия препарата, и препарат доделывает свое дело, и излечение совершается. And sometimes after sulfur, you have to once again repeat the previous remedy, then it acts well and it cures the case. А иногда, если после сульфура не завершается лечение, нам нужно просто повторить этот хорошо подобранный препарат, и тогда он подействует уже совершенно по-другому, он будет действовать хорошо. And in these poisonous fevers, we should remember another important remedy. И при септической лихорадке нужно еще один важный препарат помнить. That is acid muriaticum. Это ацет муриатикум. In this, the patient will be very, very weak. Если человек очень-очень слабый. And he cannot move. He will go frequently. He goes into unconscious state. Не может двигаться, часто впадает в забытье. He sinks down in bed. That's how Kant explains him. What? Sinks. He sinks in the bed. Он оседает на кровати, не может сидеть. Always, when we put pillow, he comes down the pillow every time. И мы ему подкладываем там подушку под спину, а он все время сползает с этой подушки. His lower jaw is always dropped. Like у него отвисшая нижняя челюсть от слабости. Muscular tone will be lost. Совершенно утраченный тонус мышечный. So in arsenic album there is anxiety and restlessness with this weakness.
тогда вот при такой слабости есть, у арсеникума альбум присутствует еще сильное беспокойство. In acid phosphoricum, there will be mental prostration. You said acid muriaticum and Yeah, now... yeah, this is comparison. Okay. In acid phosphor, strong prostration, you said, yeah? Yeah, mental prostration. Acid phos. Да, у препарата ацидум фосфорикум ментальная прострация. He feels very weak. Он чувствует себя очень слабым. This feeling weakness is more in acid phosphoricum. И вот это ощущение слабости, оно гораздо сильнее выражено у ацидума фосфорикума. In acid muriaticum, there will be physical prostration. А у ацидума муриатикума, про который мы говорим, будет физическая прострация. У фосфорикума ментальная, а здесь физическая. And he cannot move any of his parts. Он не может двинуть ни одним своим членом. And the secretions are very, very offensive. Все секреты, все выделения очень дурно пахнущие, Corrosive. коррозивные. And with burning sensation. С ощущением жжения. And his vision is impaired. He will get half vision. И у него нарушенное зрение. He cannot talk because the tongue become paralytic. И не может толком разговаривать, потому что у него язык почти парализованный становится. He want to explain, but he cannot explain because of this condition. Он хочет что-то объяснить, сказать, но не может ворочать языком во рту. Extreme physical prostration. That's how he describes it. Препарат описывается как крайняя физическая прострация. So when you give this remedy, и когда мы даем ему препарат, этот ацидум муриатикум, yes, acidum muriaticum, then slowly his physical weakness will become better. Его физическое состояние постепенно становится лучше. Then he can hold his excretions because previously he cannot stop his stool or urine he passes. He cannot move or stop it because of this paralytic condition of the muscles. И в его первоначальном состоянии его физическая слабость была настолько сильная, что он не мог удержать ни стул, ни мочу. А после того, как мы ему дали препарат, он начинает быть способным удерживать мочу и стул, свои выделения. Here he will not eat or drink because the muscles are not cooperative to him. He wanted to eat, but he cannot eat. He wanted to drink, but he cannot drink because of these muscles. И в этом состоянии он еще также не мог есть и пить, потому что его мышцы просто не слушались. Ну, то есть он чувствовал голод и чувствовал жажду, но он не мог управлять своими мышцами, чтобы попить или поесть. So if the patient comes under this condition, one dose of acid muriaticum 200 CH, within 4 or 5 days, he will become better. И вот если в таком состоянии мы находим человека, тогда мы ему даем одну дозу ацидума муриатикума 200, и за 4-5 дней он приходит в норму. Here the condition will be gradual. He will be paralyzed gradually, not like belladonna. И к такому состоянию человек приходит не как у белладонны, не внезапно. Это человек, который постепенно развивал такое состояние, постепенно вот оно дошло до такой картины. So his fever is also increases gradually. У него и температура очень медленно поднимается. His condition also, these muscles are also become relaxed gradually. И вот эта вот паралитическая слабость мышц, она тоже постепенно развивается. And so you have to differentiate on which the symptoms
which remedy is apt to be given in such conditions. И в таком состоянии нам нужно научиться различению, какой именно препарат показан при таком состоянии. Because generally, if you see, there will be fever, weakness, and then loss of consciousness. These are common symptoms in this condition. Потому что вот эта сильная слабость, температура, бессознательное или полубессознательное состояние, оно очень общее, это очень общее описание, и оно многим препаратам свойственно. But you have to differentiate Но нам нужно научиться дифференцировать. and under which remedy the case will come. И находить именно тот препарат, под который подпадает данный кейс, данный случай. There will be pains and the pulse will be lowered in acid more because of this physical prostration. И вот у ацида муриатикума у него пульс, допустим, он будет очень медленный из-за вот этой такой сильной физической прострации. Because of over usage of medicines also, no other medicine, if you give any medicine, it will not act because of this sluggishness in this remedy. И из-за того, что он очень долго использовал всякие медикаменты, какие бы ему ни дали медикаменты, его состояние не меняется теперь уже. All the senses are good, he can feel every pain, but he cannot move. И у него его органы чувств хорошо работают, он чувствует любую боль, там все, что происходит, органы чувств хорошо работают, но он ничего не может сделать из-за того, что у него крайняя мышечная слабость, то есть он ничего не может сделать просто из-за слабости физической. So this is something about the fevers. There are yes, we have discussed only some of the important remedies. There are many other remedies. Ну и вот сегодня мы говорили про септическую лихорадку и несколько всего препаратов разобрали, хотя это состояние, оно подпадает вообще под очень большое количество препаратов. So in next class we will discuss something about this cerebral congestions due to accidents or fevers. We'll discuss a little bit about it. А в следующий раз мы будем говорить про мозговую конгестию в результате там травмы или еще чего-нибудь, и вот про эти состояния, как их выбирать. In any given condition, you should not remember the name of the disease, but you should remember the symptoms so that you can arrive to your remedy in quick time. И в любом состоянии нам не нужно, в смысле, при лечении нам не нужно помнить название болезни, нам нужно помнить только симптомы, совокупность симптомов для того, чтобы быстро прийти к препарату. Thank you. Vasudeva.